Приветствую. Здравствуйте. Меня зовут Артем, я даничанин из Киева. Как вас зовут? Откуда вы? Я из России. Зовут меня Виктор. О чем здесь разговариваете, Виктор? Да так. Обо всем только зашел. Я понял. А вы? Ну, я разговариваю обычно об отношениях стран моей собеседника. Ну, так вы из России, я из Украины, значит, тема война. Ну, понятно. Война и плохо. Что можно сказать? Хорошего мало. Меня ну, а кто... убивают, и все. А Че кто все виноват? Россия, Украина. Неужели непонятно? Ну, я вам скажу так, я тут столько ну, слышал разных вариантов. На Донбассе, кого На Донбассе кого убивали? Кого убивали украинцев? Украинца. Украинцы убивали украинцев. Нет, россия... россияне убивали украинцев. В 2014 году россияне 14... убивали. В 2014 году. А, а кто то объявил? А то объявляли уже после Россия того, или А то объявляли после того, как ваши российские наемники и военные заходили на нашу территорию уже после этого? Да вы что говорите? Да, Гиркин, Стрелков, Бородай... какой? Гиркин. Гиркин, Гиркин, Миркин, Гиркин? Самолетом а в Луганске, кого из самолета расстреливали? Мирных а когда, жителей а, кто расстреливал? А не подскажете, когда, не подскажете, когда это самолетом было? И по кому там стреляли? Да что я что, даты Стреляли По администрации по, по парку. По администрации. Люди а, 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 не по парку, а по администрации. А в администрации кто сидел? Ой! А кто россияне. Россия, Россия, россияне, поделали. которые. Россияне, которые да. руководили э, эти, атакой на нашу а погранзаставу. Вот поэтому и началось, россияне пришли для того, чтобы защитить своих русских. Вы, вы а путаете две вещи. Русский? Сначала, вы, сначала вы, я не русский, вы, я не русский, вы, слава вы. богу. Вы сначала русские, зашли, русские. а потом вы, уже... Это, это, а вы, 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 потом вы, уже... Я вы не точно русский. не русский, я точно не русский, а, а вы путаете вы? причину и следствие. Сначала, сна я, я, я сначала отвечу на то, что я, я пытаюсь закончить фразу, вы не даете. Так вот я сначала отвечу. Сначала вы зашли, сначала вы начали захватывать админ здания, а потом уже начали погибать люди. Кто там вы? Кто это вы? Россия. Вы что? Вы перекреститесь, это там люди, шахтеры взяли в ружки оружие и начали да, защищать да, свои территории. Да, когда да, да, расскажите там, мне, жителю там Донецка, и... о том, Но как я, это было. Я, я, я же вас слушал, почему вы перебиваете? Давайте, я вас послушаю, я даже специально водички вот попью. БТРы, БТР, когда люди под БТРы бросались, луганчане или россияне, защищая своих людей. Кто? Защищали. Чтобы не бронетранспортеры не проезжали. А броне а куда шли, а? В куда бронетранспортеры в шли? Луган, куда бронетранспортеры шли? Бронетранспортеры шли не в Луганский Луганск. Донецк, а бронетранспортеры шли на границу. Да это вы так хотите, это вы себе так Это мушили. был приказ. Понятно. Это был приказ. Это был Нет, не убива убивать русских. русских. Это не убивать да. русских, а защищать государственную границу. Ну, не надо мне проекте. рассказывать сказочку. Вы, вы рассказываете да. сказочку, которую вам рассказал да, Соловьев. Вы, вы мне сейчас сказочку, расскажите про беременную, э, беременных бабушек на блокпостах да, и распятых которые, мальчиков. Которые, которых убивали в, этом, в Доме культуры в этом, или драмтеатре, не помню, в Донецке, да? Ой, Потом Когда русские пришли, она встала в очередь и просила, чтобы ей дали помощь. Это та женщина, которая говорила, ой, я беременная. вот". А там были стреляли почему? Потому что там были военные это, украинские. Вот а, каша у вас видели. полнейшая, я смотрю. В Донецке, в Луганске в 2014 году не было украинских военных, чтобы... Вы а рассказываете сказку. А, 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 там фашисты были, да? Там, там россияне были. Ну, прав, вы правильно, были. вы правильно сказали. Там, фашисты, азовцы. россияне, да? Да, да, да россияне азовцы фашисты там были, которые расстреливали азовцы людей. Азовцы не были в Донецке? Да вы что говорите? Да вы что а я говорите? Этот... Знаете, азовцы где азовцы, азовцы вообще, кем было создано, кто, были первой группой Азовцев? эмоции прокрывались местными жителями, не выпускали их с подвалов. Когда женщина с ребенком вышла на улицу, снайперша застрелила женщину, потом добила ребенка. Мне нравится эта правда, да? Такая правда, это, несет... Бре... это бред сивой кобылы. Это вы несете бред сивой кобылы. Бритсивыко было, потому это что это азовцы, это азовцы, да не и так, уже задолбал. Азовцы были организованы мариупольцами, мелитопольцами и дончан, доничанами. Потому что и они, он был организован в Мариуполе, в Донецке Азова никогда не было, потому что к тому моменту, когда Азов был образован, Донецк уже был захвачен. Да вы что говорите? Да вы что говорите? Донецк был Я захвачен говорю, когда? В апреле год. месяца. Смотрю, почему спрашивать? почему русские пришли? Потому что они пришли защищать русских украинцев. Пока. Вот и а пока вы не хотите... вас там не было, у нас никто не погибал. Пока вы не нагнали туда вот этой шоблы которая с, с этими с прутами избивала украинских активистов в Донецке и убила одного украинского активиста. Никто не погибал. Я скажу, пока вы пока привы, вели себя прилично, никто к вам не приходил. Почему вы это, по да, договору, а, который... В, а в Крыму не вы захватили? В а, вы, что, в а в а Крыму вы не захватили? А мы не захватили. 200 лет стояла наша армия. Ты че? 200 лет. Какая ваша армия? Каку, какая ваша армия? Каким боком, какая армия? боком Укра... Крым? На какая каким ваша боком армия? Крым относится к России? Я отвечу. Р а... Российская армия. Каким? Роси... Российская империя, каким а не, не Российской Федерации. А таким боком, что в 1954 году Украине был передан этот Крым. Да вы что? Да, потому что Россия, Российская федерация, Я РСФСР, говорю. потому что РСФСР. Вы задали вопрос и не хотите слушать ответ. Потому что РСФСР не могла ничего сделать с Крымом после э, Второй мировой войны, после того как там люди до до того, как передали Украине, люди в землянках жили там. Вы мне расскажите сказку. Да что вы говорите? Да, потому что Крым был а разрушен. организацию провели в стране уже свои. Вы развалили свои дома, которые настроил Советский Союз. И живы, вы же завод уже все развалили. Советский Союз нам ничего не настроил. Это люди строили. Это люди строили. Вы думаете, что если бы Советского Союза не было, то там была бы у нас голая земля, ничего бы не было. Я вас расстрою. В Европе огромное количество государств, которые не были под советами. И там стоят шикарнейшие здания. Вот, и предприятия. Ну вот и живите вот и живите в шикарных домах, в которых вы сейчас живете. И, и стреляйте ну, с... Да, с э... Мы единственное, что хотим, чтобы вы по нашему классику Лесю Подоревянского наша национальная идея Вид, ебиться видно с нахуй. Пошел нахер. Приветствую. О, здравствуйте. Меня зовут Артем, я донечанин из Киева. Как вас зовут? Откуда вы? О, очень приятно, короче. донечанин из Киева, А я вот Сергей Михайлович и, короче, я прикинь, я, я с Иркутска, с Байкала. И ты уже Сергей дрова, да? О, бля, муха, я, усп... я только успеваю я только это искушать, видимо. Ну, потому что по тебе видно, что ты в дрова. в дрова, что ли? Да. Что, Анатолий сильно в дрова. У тебя с дикцией сейчас проблема. Ты... ты не очень внятно выговариваешь. А, нет, это, это, это мой говор. Я так разговариваю, подожди. Это нет. Я, я так постоянно разговариваю. Ну, я не думаю, что ты, такое ощущение, что ты, тебя скорость поставили на 0,8, понимаешь? Чуть-чуть медленнее говоришь, и оно получается невнятно. Ну, у меня... Ну, ну хорошо, у хорошо, меня такая бывает, хорошо, бывает, бывает, может быть. О чем здесь разговариваешь? Бро, извини, пожалуйста, я, ну, у меня вот такое. Я я как разговариваю, так разговариваю. Я по-другому не а говорю. О чем разговариваешь? Ну, вообще, я вот э, с пацанами разговаривал тут недавно о рыбалке. Не, ну я о рыбалке интересно Мне я разговариваю об отношениях стран. Ну, то есть война. Мне интересно вот, э, ну, твое давай, мнение. Давай, твое давай, твое давай, мнение, кто давай, виноват, давай. Россия или Украина? Американцы. В чем американцы? То есть американцы заставили Россию напасть на Украину? Нет, американцы заставили украинцев драться до последнего. Нас американцы не заставляют. Мы защищаем свою землю, свои семьи, свои дома. А, значит, Америка, американцы такое? тоже нет, американцы нет. заставили Советский Союз драться до последнего с нацистской Германией, да? Или это граждане Советского Союза воевали против нацистской Германии? Против оккупанта. Вот мы сейчас а воюем против был, оккупанта. Был. Был. Я, я, был тебя рас... я, тебя, я тебя расстрою, был. Я в нем родился. Но и даже и некоторое день. время а жил. Я я вообще, а я вот тебе рас, расстрою и скажу, а что ты, это самая великая держава на а, свете. А ты, ты вряд ли там даже жил. Че это? Ну потому что тебе лет 35. Максимум. Да ну да. нафиг. А ты бери больше. Мне больше, мне намного Маленько. Больше. О, молодец, замолодил. Вообще, молодец, замолодил меня вообще. Ну потому что я смотрю по я смотрю просто, по вам, смотрю ты по вам россиянам. Я смотрю по вам, россиянам, вы в 35 выглядите, как я, вот в свои 40 с лишним. А, да. Поэтому а вот я и ориентирую, что скорее... Вот всего... Смотри. О, а, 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 смотри. Мне уже полтинник. Приди. Я понял. Ну, ты вот и, и в полтинник. Ну да, ж, жил ты в Советском Союзе. И что ты считаешь, что там классно было? Да, я, я думаю, что это охуенная была страна. Мне интересно вопрос такой. Сколько у вас машин в 80-х годах? Именно в 80-х, сколько машин стояло под подъездом? Да не было там машин. Не было. Потому что купить нехер было. Жигуля купить это надо было по блату купить. И в чем тут хорошее? Купить ничего вот, нельзя. Жра... Это жрат... Это жрат... Жратва. Однообразная, да. мандарины по праздникам. Сволочи есть, гандоны есть, пидорасы есть. Они блядь. Все, все есть, есть. они, они все есть. тогда были. А раньше такого не было, понимаешь? Были, Мы уходили были. из дома, были. были, я, я тебя сказать, расстрою, даже были. Дверь, даже дверь, дверь никто не закрывал, потому что знали, что ребятишки могут там бегать, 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 им пофиг. А, а потому сейчас, что, потому, что сделал, потому, потому что брать нечего было. Потому что Гандула и всякая хуя. Потому что тогда в Советском Союзе была такая нищета, что же брать нечего было. Ты не вытянешь же югославскую ту, ту стенку, которая стоит. Да, э, ты почему, не так, ты почему меня перевели? Я тебя слушал. Я тебя слушал. Да просто ты мнесешь бриллик. А вот бред. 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 вот бред. я начинаю бред. говорить. Да, нафиг. Нафиг. Приветствую. Приветствую. Здрасте. Меня зовут Артем, я донечанин. Ну, правда, сейчас не из Донецка. Извините. Смешно, что просто было. Это Павел Новосибирска. Сибирь. Я понял. Да ту сейчас один клоун был. Я понял. О чем здесь разговариваете? Ну так просто, просто. Я разговариваю о политике войне. Давайте о политике, давайте. Кто виноват в войне? Россия, Украина? Давайте. Как? Кто виноват, Россия или Украина в войне? Украина. Почему? А нет. А виноват вообще Америка виновата. Аме Америка заставила Россию напасть на Украину. То есть вы вы получается как нет, как, нет, как нет, россияне нет, мне говорят, нет. а вы, ша вы шавки вы шавки Америки, да? Ну, не вам так, Америка не приказала, так. и вы, вы напали. Нет. Украинцы шапки Америки, а не Россия. Так Россия э, Россия вторглась в Украину. Не Украина в Россию, а Россия а вторглась она, в Украину. Давай, давай, мужик, и мужик, мужик. Как, получается, как, как Получается. Артем, меня зовут. И получается. Артем, Павел. Мы, мы смотри, получается, шапки, но вас Америка заставила напасть на Украину. Как-то вот не срастается смотри. у тебя логика. Смотри, какого хуя, какого хуя. Давай без мата. По-русски, по не, по-русски, я по-русски говорю. Какого хуя перед войной, перед войной Америка Украину оружием снабжала? Украина, э, Америка Украину не снабжала оружием перед войной. Да ладно, да ладно. Да ладно. ладно. Первые три месяца вообще Украина билась только своим украинским оружием, это полномасштабного. А вообще вы вали? напали? А вообще вы напали вот. в четырнадцатом году? Вот и попался мой друг, молодец, молодец. Вы ж полномасштабно просто вторглись. До, до полномасштабного нам давали только джевелины. Джевелин это за, для защиты от наступления танков. Он, да. о, это не наступательное вооружение. И, и то, и эти джавелины были опечатаны и лежали отдельно на складах. Вот все, что нам Америка дала на тот момент. До 22-го ну года. Да, да. А вы напали а, в 14 а самолеты, прилетали, а самолеты прилетали там такими. Самолеты прилетали а, уже я, я, в 22 году после полномасштабного вторжения. И при том эта э, помощь Украине началась через где-то три месяца после того, как э, американцы и европейцы увидели, что мы отбиваемся и даже сдвинули назад большую часть российской армии. Вот только после этого нам начали помогать. Ой, ой какие вы, какие вы герои, ебать, какие вы герои, нахуй. Я не герой, Наш, наши военные герои, я не герой. Вот так, покажи. Покажи, грудь. Есть он? Покажи. Господи. Есть. Есть, да так. есть и так, и вот так, и есть. Все нормально. Герои вы, блядь. Хуевы, нахуй. Ой, вот и все. Закончился.